Очень опасный вирус проник в ряды депутата Верховной Рады. Вот, мы сейчас будем... Так, покажите ваши медикаменты. Вот у нас уже есть инъекции, которые можно срочно делать. Антикоррупцин и правдогон. Правдогон вызывает непреодолимое желание говорить только правду и выполнять все свои обещания.

вот капли глазами не любите глазами Да, да, да. Я вот не посолю, посолю. Я... Давайте я вам укол а? сделаю. <соции> да. Если не хотите, не по нужно, не а вам не, не надо, поездки, а не могли бы передать. Прямо сердце, прямо сердце. вот это витамины, очень полезно. Так случится хорошо, пойдем сейчас там пойдем. Правда рубин, правда рубин. Крем, давайте, ребен. давайте. Ребен. Мы пробовали на себе. Крем называется. Красно-белый один вот наблюдая за всем, что происходит, создается такое ощущение, что человек, приходя в политику, на второй план оставляет совесть, духовность, душевность, какие-то все человеческие качества, они не только уходят на второй план, они просто отсутствуют. У кого-то есть деньги. Есть деньги. У меня нет, потому что я помазал и Нет, она на ваше имя не попадает. У меня все деньги повыпадали. А у меня Ну дайте мне кто-то, дайте. Но депутаты тоже так говорят я ага. чувствую что у меня с утра были проблемы да вот да вот так. Вот так. А? передаю, передаю. А, а, да. да пожалуйста Пожалуй. пожалуйста вот. Вот. возьми возьми детку. я я не столкую но... а. а. вот смотрите держу крепко нормально все. Бросай, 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 бросай.